Сейчас собаки. Доброе утро, друзья! Сегодня 26 ноября 2022 год и на календаре суббота. Друзья, меня зовут Денис, и вы на моем канале «Жизнь за чертой города». Спасибо, что заходите, спасибо, что смотрите, и огромное спасибо тем, кто пишет мне комментарии и общается со мной. Кстати, про комментарии. После вчерашнего видео, друзья, я хочу вам сказать огромное спасибо за такую горячую поддержку, которую вы мне вчера оказали в своих комментариях. Вы, мои постоянные зрители, кто знает, уже увидели, что я вчера проводил своего единственного сына в армию. Его зовут Ярослав. И вы мне написали очень много хороших отзывов и пожеланий, а также маленечко меня приободрили, потому что, сами понимаете, я себе не нахожу места как любящий отец, как хороший родитель. Я надеюсь, хороший родитель для своего сына. Я, конечно, очень сильно переживаю за него. И вот сегодня мы были с ним на связи, на короткой связи. Их уже переодели в форму по уставу. И он встал на довольствование вооруженных сил. Я пожелал ему всего самого доброго. Надеюсь, что все у него будет хорошо. Спасибо вам огромное за то, что вы меня поддержали теплыми, добрыми словами. Ну а те, друзья, кто впервые зашел на мой канал, я скажу, что я живу в Сибири, в Кемеровской области. На юге Кузбасса есть маленький городок, за которым расположена маленькая деревушка, а за ней, на опушке тайги, маленький поселочек, в котором я и проживаю. И с этого поселка я снимаю для вас видеосюжеты. И мой канал именно о загородной жизни. Друзья, по традиции я хочу вам рассказать о нашей погоде. К нашему 30-градусному морозу еще и добавился сегодня ледяной обжигающий ветер. Поэтому я сегодня буду для вас снимать видеосюжет частями, блоками. Постараюсь все это сложить воедино и показать вам, потому что на улице находиться просто невозможно. Вот буквально выходишь на 2 минуты, и ветер обжигает и лицо, и руки, шею, хотя я утеплен. Ну и что с твоим лицом? Друзья, видите, у него опухшее, видимо, подрался с кем-то. Опух нос, пойдем шарик вешать. Друзья, по традиции мы идем с вами вешать на елку шарик, потому что до Нового года осталось 35 дней. У меня очередной шарик, и мы сейчас с вами вместе закрепим его на мою новогоднюю елку, которую, я смотрю, потихонечку обдирают мои собаки снизу. Видимо, они когда играют, видите, какой хоровод воет вокруг нее утоптанный. Видимо, они когда играют, они еще пытаются прихватить с собой елку. Ну вот очередной шарик на нашей елке. Смотрите, как мороз, и веточка ломается. Видите, какая хрупкая. Сейчас мы его закрепим. Все, теперь он точно никуда не денется. Ну что, Робин? Ах ты, Робин. Ну смотрите, вот меня облепили. Они все... О, да вы что? Ребята, да вы даже камеру у меня выбили из рук. Да ну хватит. Ну все, я вижу, что вы рады. Вот такие радости, телячьей нежности от моих собачек. Порция позитива. Друзья, я вам хотел показать новую собачку. У меня в будке стала жить вот эта вот собака. Я не знаю, чья. Я не знаю, откуда она. Но дело в том, что она живет в одной из будок. У нее разные глазки. Это мальчик. Я не знаю, кому он прибежал. Но эта собака живет у меня в будке. Когда я прихожу кормить,
Он убегает. Но я его не прогоняю специально. То есть вот они все девчонки на одного пацана набросились. Друзья, ну а православная церковь сегодня чтит память Иоанна Златоуста, архиепископа Константинопольского. Конечно, у меня есть для вас новая очередная интересная история, связанная с сегодняшним днем. Дело в том, что Иоанн Златоуст, архиепископ Константинопольский, был рожден около 347 года рождения. Никто не знает точную дату его рождения. Он родился в Антохии в семье чиновника. У него очень рано умер отец, и воспитанием мальчика занялась его мама. Ну, друзья, пошлите, псарня моя, пойдемте гулять, пойдемте в лес. Пойдемте в лес, и я с вами пообщаюсь, друзья. Продолжу, друзья. Молодая женщина не стала больше выходить замуж, а посвятила всю свою жизнь воспитанию своего сына и на его обучение. Иоанн Златоуст, друзья, с ранних лет изучал Священное Писание, учился у лучших риторов и философов. А после того, как мама умерла, мужчина принял иночество. Не подскользнуться бы, что-то обледенело все. Иоанну предложили занять епископскую кафедру, однако Иоанн уклонился от этого предложения. Немного позже мужчина написал писание, которое называлось «6 слов о священстве». В последующем, друзья, Иоанн очень много лет, не очень много лет, скажу точно, около 4 лет он жил в пустыне. Живя в уединенной пещере, 2 года соблюдал полное безмолвие, потому что он был один, общаться было не с кем. И вот такой вот он обет сам себе совершил. Чтобы поправить свое здоровье, Иоанн вернулся в Антохию, где епископ Милетий рукопожал его в сан диакона. Так, ну пойдем туда вглубь, друзья. Продолжу свой рассказ. В следующие годы Златоуст посвятил написанию новых богословных творений. На него была возложена обязанность проповедовать Божье Слово, и за блестящий ораторский талант его и прозвали Златоустом. Поэтому наречию, поэтому псевдониму мы с вами его и знаем. Все мы знаем, что даже есть такой город у нас на Урале, город Златоуст. Но не все проходило гладко, друзья. Из-за конфликта с императорским двором Иоанна несколько раз изгоняли. Однако в изгнании он старался укрепить своих последователей, веру в Христа, продолжал проповедовать свои учения, и его последователей становилось все больше и больше. Ну а скончался он 14 сентября 407 года. Поэтому еще раз говорю, что никто не знает его дату рождения, точную дату, но дату смерти хорошо и всем известно. Поэтому приблизительно, я так посчитал, ему было около 80 лет, когда святой Златоуст Иоанн скончался. Вот такая безмолвная замерзшая тайга у нас. Друзья, ну по моим рассказам вы уже знаете, что каждый святой нес свое покровительство тому или иному делу. Кто-то покровительствовал домашнему сельскому хозяйству, кто-то быту, кто-то еще какому-то обязательству. А Иоанну Златоусту молились о суде над обманщиками, мздоимцами. Чужая собака. На Руси, друзья, в этот день, 26 ноября, утром крестьяне шли в церковь и молились Иоанну Златоусту. После храма все лепили пельмени, поэтому обрядовым блюдом сегодняшнего дня, друзья, являются пельмени. Даже в народе это время назвали пельменную порой. На пельмени, друзья, фарш делали из мяса, рыбы и даже использовали грибы. Потом все члены семьи усаживались лепить
все вместе в кружочек пельмени, лепили много, замораживали их прямо на улице, потому что холодильников в ту пору еще ни у кого не было. Погода позволяла это сделать, за окном стоял сильный мороз, вот как у меня сейчас. Тут не только пельмени, тут даже я замерзну. Мои собаки сшибают меня с ног. Вот смотрите, как они носятся. А к обеду, друзья, все крестьяне, налепив пельмени, отсчитывали нужное количество и начинали их варить и кушать. Друзья, с этого дня начинали дуть сильные ветра. Они пугали крестьян своим забыванием. Люди укрепляли свои постройки на дворе, полагали, что только ленивых стихия может и наказать. Наши предки верили, что существовало божество по имени Мороз, которое представлялось высоким стариком с длинной седой бородой, ну что-то вроде Деда Мороза, которого мы знаем все с детства. Но наши предки представляли его именно вот таким высоким, статным, здоровым, мощным дедом с огромной седой бородой. Наши предки, друзья, верили, что все, до чего дотрагивается этот мороз, все становилось моментально ледяным, замораживало, замерзало и больше никогда не оттаивало. Существовало мнение, друзья, что на Иоанна Златоуста растения, деревья, кустарники перестают расти, природа замирает в ожидании предстоящей зимы. Зачастую в этот день, как вот у меня сейчас, стоял сильный мороз. Я сразу, говоря вам эти слова, вспоминаю сказку «Морозко». Помните, там Дед Мороз в исполнении прекрасного актера, я не знаю его имени, но фамилию хорошо помню, Хвыля, играл замечательного Деда Мороза. Сразу у меня перед глазами всплывает эта картинка из сказки «Морозко». Есть еще, друзья, особенность одна сегодняшнего дня. 26 ноября в 11 и до 17 веков в России крестьяне имели право переходить от одного феодала к другому. К этой дате заканчивался годичный цикл работ по сельскому хозяйству и существовало такое право перехода одного крестьянина к другому на работу. Такой переход наши предки называли крестьянский выход. Вот этот рубеж из одного двора в другой, когда крестьянин имел полное право уйти от своего покровителя, работодателя на работу к другому работодателю. Это назывался крестьянский выход. Конечно, друзья, как и всегда, существовало очень много примет, связанных с сегодняшним днем. Если в каких-то регионах, которым я завидую сейчас, произнося следующие слова, если в каких-то регионах идет дождь, ну, либо ненастье осеннее, то в следующем году будет богатый урожай. Господи, боже мой, в каких регионах сейчас идет дождь? Тут такой мороз, дышать даже нельзя. Если сегодня, друзья, днем прерывистый ветер, который к вечеру затихает, то можно будет ожидать потепления. Нужно заглянуть в печь. Если сегодня уголь ярко тлеет, то это будет к непогоде. Хотя я такой ситуации не допускаю. У меня жар в печи всегда, и не дай бог угли начнут просто тлеть. Дома сразу поселится мороз. Если сегодня, друзья, был днем снегопад, то к вечеру нужно было ждать мороза. А если деревья покрылись инеем, то это сулит хороший урожай. Если вдруг охотник в лесу заметил бегущего зайца, то это сулило мороз. Наши предки, друзья, говорили на Златоуста, ни в коем случае нельзя ругаться и произносить бранные слова. Говорили, что Господь Бог тогда не услышит наших молитв. А еще в этот день, друзья, было принято лечить детишек с нарушением речи. Считалось, что это самое удачное время, поэтому деток возили к знахарям, целителям. Считалось, что Иоанн Златоуст, великий оратор, искусный оратор, поможет в этом светлом поприще. Если сегодня громко каркают вороны, то это сулило оттепель.
Ну и, конечно, друзья, есть именинники сегодняшнего дня, кто родились 26 ноября. Эти люди уверены в своих силах, они идут по жизни победителями и всегда, как говорится, на коне. Я стою, смотрю вот туда в горизонт, в тайгу, куда-то ушли мои собаки, и их до сих пор нет. А ведь там мороз. А между прочим, друзья, вот эту 5-ю собаку увидел Леня, когда он ко мне приехал, заходит в дом и говорит: Денис, поздравляю тебя, теперь 5 собак. И у меня первая мысль была, что он привез какую-то собаку, где-то поймал. Я говорю: Господи, ты откуда привез собаку? Он говорит: нет, ниоткуда ее не привез. У тебя из будки вышла какая-то дополнительная собака. Вот так вот. Я не знаю, правда, что это за собака, но вот их 5 сейчас бегают где-то в лесу, в гостях у Мороза. Ветер стих, друзья, и мороз уже не так ощутим. Конечно, при сильном ветре он прям обжигает. А вообще, раньше у наших предков считалось, что именно в Иоанна Златоуста зима и мороз, про который я вам рассказывал, призывает всю свою свиту служить ему. Все ветра, вьюги, метели, это все была свита Мороза. И считалось, что с сегодняшнего дня вся эта свита выходит на свой промысел до весны. Пойдемте посмотрим, что там делает Леня в бане. Он сегодня должен прокидывать новую проводку, менять. Та погорела, поплавилась. Сейчас мы приоткроем завесу. Поймаем его на работе. Денис, опа. Розетка далеко? Какая розетка? Маркер. Маркер? Да. Дома на столе. И хомуты. Дома на столе. Принести? Да. Будь так. Шныря надыбал. Кто вам виноват? Лень, надо говорить, кто на что учился. Да, заказчики в поте лица делают от моих запросов. Все, побежал, слушаюсь. Сейчас Слушайте, принесу вам поймешь, маркер. Друзья, Леня меня послал. Послал за маркером и за хомутами. Маркер. Сейчас мы найдем ему хомуты. Да, друзья, мы, конечно, с ним шутим. И очень сильно шутим, порой жестко шутим. Поэтому, если вас удивило наше общение, не удивляйтесь. Можно? Заходите. 2,40 по метр 50. По метр 20. Что, вот здесь оставляем? Держите, уважаемые. Спасибо. Хомутики подойдут? Да. Давай еще расстояние. Стене. Да, вот от этой, да. 180 на пополам. 90, да? Представь, какой там мороз в лесу. Тебе хорошо, тут теплее. Лень, ну реально 5-я собака, которую ты мне привел, живет у меня. Я тебе говорю. Она еще хорошо не отбирает еду у твоих собак. Да, такая еще пока скромная. Еще скромная, да. Недельку еще не будет. обжилась. Подожди, меряем. Потолочек прокидываем. Так, держишь? Ну, я пойду делать свои дела. Много не задерживайся. Хорошо. Да, это тепло там у них, конечно. Печку натопили. Друзья, вот сейчас вышел опять на мороз и вспомнил о том, я вам забыл сказать, что это мы сейчас с вами представляем Деда Мороза, такого доброго старичка, дедушку, который нам несет подарки, радость, мешок с детишком, со сладостями, с игрушками. А ведь раньше в старину этого Мороза представляли совсем по-другому. Его представляли злым дедом, который кусает, щиплет,
за нос, за щеки, дергает. И его называли, друзья, не Дед Мороз. Дед Мороз это было его имя, но его в народе, в обиходе звали Зюзя. Чтобы вы думали, да? Зюзя. Вот так называли раньше Мороз. Кто не знал, поставьте себе на заметочку, пожалуйста. Вот у нас несколько дней уже Зюзя. Смешно звучит, да, Зюзя? Так, пойду я в дом. Попозже я пойду покормлю своих помощников. Ребята работают. Надо же совесть иметь, дать им корочку хлеба с солью. Шучу, конечно. Едят они у меня хорошо. Ну что ж, друзья, я вам говорю до свидания. Возможно, сегодня еще выйду на связь с вечерним роликом, потому что мы с Леней, я сейчас приготовлю обед и пойду ему помогать. Нас там будет уже 3. Быстрее сделаем все. Дело в том, что завтра Леня работает последний день, потом он идет в отпуск на 2 недели, и вы его не увидите. Да не то, что вы его не увидите, господи, его даже я не увижу. Я сейчас перекрестился мысленно. Шучу, друзья. Мы иногда с ним настолько сильно поругаемся, что потом друг на друга косо смотрим и не разговариваем, потому что у каждого своя правда. Он со мной спорит по ремонту, у меня своя линия, у него своя линия. Но это особенности сильных 2 характеров. У меня сильный характер сложный, у него сильный характер сложный. И мы друг другу, как 2 барана, бьемся рогами, доказываем, кто прав. Что ж, друзья, спасибо, что вы были со мной на моем канале «Жизнь за чертой города». Помните, друзья, я вам как-то говорил, что если после просмотра ролика у вас осталось в голове хоть какое-то приятное воспоминание, либо какая-то нужная информация, пожалуйста, не стесняйтесь, поставьте пальчик вверх, если вы считаете, что что-то из этого видео вам было полезно. Ну, а если все вообще бесполезно, дизлайк мне, так мне и надо. Друзья, всех обнял, прижал, поцеловал. Увидимся еще раз на моем канале «Жизнь за чертой города». Рад был с вами повстречаться. Да, Зюзя давит очень сильно. Пойду в дом. Ну, а вы как Зюзю переносите? Хорошо вам? Друзья, вот только что девушка моего сына написала мне, вот я заходил домой, написала, что она сейчас стоит на перроне с моим сыном. Их отправляют уже в военную часть на поезде. И она написала, что форма очень красивая, все командиры очень хорошие. Денис Викторович, все будет хорошо, она написала. Не переживайте, конечно, я сильно волнуюсь. Вот, но она поехала сегодня вот на окраину нашей области, его проводить на поезд, забрать у него все вещи личные, так как их переодели в форму. В общем, поступила информация, что все хорошо. Поэтому дай Бог, что все было у него достойно сложилось.